теперь правит Британией? Кто продолжит дело Амброзия и Утера? Кто сдержит пиктов и саксов? By the thing that all wasted in me, I call you. Come to me, the king of all heroes, the great lord of Babylon, Gilgamesh. Приди же ко мне, король всех героев, великий властелин Бабилона, Гильгамеш. Oh, greetings, my lord. Do you understand me? Приветствую тебя, мой лорд. Понимаешь ли ты меня? I speak all languages of the world. What? Я говорю на всех языках мира. Кто ты такая? Why did you summon me? Зачем ты призвала меня? I want you to help me to kill Arthur. Я хочу, чтобы ты помог мне убить Артура. Who's that? А еще кто? He's the hero who thinks he's better than you. Герой, который почитает себя сильнее тебя. I'll help you. Я помогу тебе. You don't dream, don't smile. I'm like your brother. We had a good time. Ты теперь не гуришь, не то, что твой брат. С ним мы славно проводили время. Of course, Merit and Arthur are the famous pubs and taverns of Camelot. Да, Merit и Arthur, конечно, знают во всех тавернах и пабах Камелота. But, конечно, tomorrow. And where is Arthur? Но завтра коронация. И где Артур? Где вы, драгоценный братец? Oh, I guess he gets romantic again. Night, moon, girl, and horses. Наверное, его опять на романтику потянуло. Ночь, луна, девушки, кони. And we'll put the song after song. We'll come tomorrow. Прекрасно. А кто вытащит меч из камня? Кого коронуют завтра? You. You'll have to play my... Придется вам побыть за даром, миледи. Но я не могу вытащить меч из камня. Я не знаю как. Oh, it's okay. Good to meet you. Да ничего страшного, он тоже не мог. But, what about Fata Morgana? She's a heavenly drug to save the coronation. А Fata Morgana? Она тоже пытается помешать коронации. I will summon you the best hero. Slay her! Я призову вам самого лучшего героя. Creepily, grumbly, Blue-headed crew. Wizard say sometimes you the bird, sometimes the bird is you. У нас волшебника у нас на раз не приходится. If creepily grumbly doesn't work, let's try 1, 2, 3. На creepily grumbly не получилось, попробуем на 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hero, come to me. Раз, два, три, герой, впереди. О, атмосфера, human. О, это хотя бы человек. Yes. Вроде бы. I'm Arthur, Gridor, Utter Pendragon. And who are you? Я не понимаю. Ты что он сказал? He doesn't understand us. Wait a minute. Он нас не понимает. Минутку. А я и вам дурак. И что, ты совсем дурак? Абсолютный. Чудесно, молодец, Мерлин. Артур, что тебе надо здесь? Я пришла представить тебе героя, который завтра уничтожит тебя. Не рассказывал. Да и может ветром стоит раньше, чем я меч поднимет. Никогда не суди по внешнему виду. Да. Вот как. Я золотой король всех героев Гильгамеш. А ты что такое? Я Иван Дурак. Это видно. Я прошу. Печально, Мерлин. Ты так не научился колдовать. Ты такой смелый. Сразись со мной завтра. О, можешь не сомневаться. Лучше сдавайтесь сразу. Я Мерлин, придворный маг. Это Артур, король. Завтра, наверное, король. Моргана послала меня на король. Нам тука будет. Да, вам бы, конечно, лемура.
что-то не гожусь. Где у вас кухня? У него такие бесстрастные глаза, на таком холодном лице. О, да. Надо признать, на довольно симпатичном лице. О, да, нет. И что, влюбилась? Вся. Да, это Артур, и он Утерпендер.
Но это я, а это моя сестра-близнец. Я не хотел подарить прекрасную девушку. Позвольте воспользоваться вашим мечом, моя леди, ибо сегодня вы обезоружили меня. Артур, не бей его. Вот Артур мне нравится. Этот понравился моей сестре, куда ты смотришь? Да, нет. Честное намерение? Не совсем. Я бы сказал, на грани бесчестия. Боже, так и знал. Отойдите, очаровательное создание. Подожди сам, я приказываю тебе не бить его. Отойди, сестра, на каком основании? В том основании, что король вообще-то я. Вообще-то она мне меч вытащила. Что же я наделал? Я заберу тебя с собой. Ой, да ладно, с таких бабок мы еще нет. Пошли. Ой, не может. Неужели вы обо мне совсем забыли? Вы не будете мстить мне, я раскаиваюсь. Что прикажете делать с темной волшебницей, которая наделала всяких гадостей? Я тебе раскаиваюсь. Точно! Позовем Ланселота, Тристана, Гавейна, Персиваля! Да-да-да, всех твоих собутыльников! Да здравствует Камелот! И моя будущая жена! За Русь! Да здравствует я! За всех! Все так закончится.